Един свят, един Господ, Исус Христос, во славу Бога Отца. Амин. Воз брат мой, воеводе, победителна я, яко избававшися от злих, благодарственна я. Возписуем ти, раби твои, Богородице, но яко и можда, я державу непобедимою. От всяких нас бед свободи, да зовем ти, радуйся, небесто неневестная. Тайно при эмбразуме крови и Иосифове чтанием предста бесплотних глаголя неискособрачней приклони бисхождением небеса, в мечтах эця неизменно вестя, эго же явенья в ложе знак твои, приемша раби зрак, ужасаюся звати тебе, радуйся, невесто неневестная. Красоте девства Твоего и пресветлой чистоте Твоей, Гавриил, удивився, вопияше ти, Богородице, кою ти похвалу принесо достойною, что же возиме мною тя, недоумеваю и ужасаюся, тем же яко повелен бих вопию ти, радуйся, благодать.